Это выглядит как фэнтези, но абсолютно реально. В Африке есть озеро, которое превращает животных в камень. Озеро Натрон в Танзании – одно из самых жутких мест на планете. Вода здесь настолько щелочная, что может буквально мумифицировать животных. Температура до 60 градусов Цельсия, pH, как у чистящего средства. Попав в озеро, птицы покрываются минералами и становятся похожими на каменные скульптуры. Это страшно и завораживающе. Ученые изучают Натрон до сих пор. А ты бы рискнул подойти ближе к озеру, которое каменит все вокруг?